Басни Крылова. Волк и ягненок. У сильного всегда бессильный виноват. Тому в истории мы тьму примеров слышим. Но мы истории не пишем, а вот о том, как в баснях говорят. Ягненок в жаркий день зашел к ручью напиться. И надобно ж беде случиться, что около тех мест голодный рыскал волк. Ягненка видит он, на добычу стремится. Но делу дать хотя законный вид и толк, кричит: «Как смеешь ты, наглец, нечистым рылом, здесь чистое мутить питье мое с песком и с илом? Я за дерзость такову, я голову с тебя содру. Когда светлейший волк позволит, осмелюсь я донесть, что ниже по ручью от светлости его шагов наступил». И гневался напрасно он изволит. Питья мутить ему никак я не могу, поэтому я лгу. Негодный, слыхана ль такая дерзость в свете? Да помнится, что ты еще за прошлым лете мне здесь же как-то нагрубил. Я этого, приятель, не забыл. Помилуй, мне еще от роду нету года. Ягненок говорит: «Так это был твой брат». «Нет братьев у меня». «Так это кум или свет, или сват? И словом, кто-нибудь из вашего же роду? Вы сами, ваши псы и ваши пастухи, вы все мне зла хотите. И если можете, то мне всегда вредите. Но я с тобой за их разведаюсь грехи. Ах, в чем я виноват? Молчи, устал я слушать. Досуг мне разбирать вины твоей, щенок. Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать», — сказал, и в темный лес ягненка поволок. Стрекоза и муравей. По прыгунья стрекоза лето красное пропела, оглянуться не успела, как зима катит в глаза. Помертвело чисто поле, нет уж дней тех светлых боли, как под каждым ей листком был готов и стол, и дом. Все прошло с зимой холодной, нужда, голод нарастает. Стрекоза уж не поет, и кому же в ум пойдет на желудок петь голодный? Злой тоской удручена, к муравью ползет она. «Не оставь меня, кум милый, дай ты мне собраться силой, и до внешних только дней прокорми и обогрей. Кумушка, мне странно это, доработала ли ты в лето?» — говорит ей муравей. «Да того ли, голубчик, было в мягких муравах у нас песни, резвость всякий час, так что голову вскружила. А, так ты, я без души, лето целое все пела. Ты все пела, это дело, так поди же попляши». Басня-квартет. Проказница, мартышка, осел, козел да косолапый мишка затеяли квартет играть. Достали нот, баса, альта, две скрипки и сели на лужок под липки пленять своим искусством свет. Ударили в смычки, дерут, а толку нет. «Стой, братцы, стой!» — кричит мартышка. «Погодите, как музыке идти? Ведь вы не так сидите. Ты с басом, Мишенька, садись против альта, я прима сяду против торы. Тогда пойдет уж музыка не та. У нас запляшут лес и горы». Расселись на чери квартет, а он все-таки на лад не идет. «Постойте ж, я сыскал секрет!» — кричит осел. «Мы верно уж поладим, коль рядом сядем». Послушались осла, уселись чинно в ряд, а все-таки квартет не идет на лад. Все пуще прежнего пошли у них разборы,
и споры, кому и как сидеть. Случилось соловью на шум их прилететь. Тут с просьбой все к нему, чтобы их решить сомнения, пожалуй, говорят, возьми на час терпения, чтобы квартет в порядок наш привесть, и ноты есть у вас, и инструменты есть. Скажи лишь, как нам сесть. Чтоб музыкантом быть, так надо на уменье, и уши ваших понежней, им отвечает соловей. А вы, друзья, как ни садитесь, все в музыканты не годитесь. И, наконец, моя любимая басня «Ворона и лисица». Уж сколько раз твердили миру, что лесть гнусна, вредна, но это все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне, где да бог, послал кусочек сыру, на ель ворона взгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась, да посодумалась, а сыр во рту держала. На ту беду лиса близёхонько бежала. Вдруг сырный дух лису остановил. Лисица видит сыр. Лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит. Вертит хвостом, с вороны глаз не сводит. И говорит так сладко, чуть дыша. Голубушка, как хороша! Ну что за шейка? Что за глазки? Рассказывать так право сказки. Какие перышки? Какой хвосток? И верно ангельский быть должен голосок. Спой, Светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой, и петь ты, мастерица. Ведь ты у нас была царь-птица. Вещуня с похвал скружилась голова. От радости взнобу дыхание сперло. И на приветливые лисицыны слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал, и с ним была плутовка такова.